Труднее всего рассказывать о каком-либо городе, особенно о своем родном. Всегда остается ощущение, что ты чего-то не досказал, не сумел поведать и даже сотой доли того, чего хотелось бы. При слове Тбилиси в памяти каждого из нас встает красавец-город в кольце гор. Тот, кто хоть раз любовался изумительной панорамой города, которая развертывается неожиданно по-новому с каждой из окружающих Тбилиси гор, или гулял по очаровательному проспекту Руставели, набережным Куры или по узким улочкам Мухрантубани и Кылдысубани, согласится с утверждением, что одна из прелестей Тбилиси – его разнообразие. Природа здесь как бы сливается с творениями рук человеческих, накладывает свой отпечаток на улицы и площади, дома и соборы, удивляющие сплавом свободных и разных пропорций, иногда исчисляемых столетиями. Сплавом, который придает городу особую романтическую прелесть, какой-то особый неповторимый колорит. Александр Дюма, отец, побывав в 1858 году в Тбилиси, признавался, что на каждом шагу испускал крики радости, а Петр Чайковский писал, что вспоминает Тбилиси как сладкий сон. Город раскинулся по берегам Куры в асимметричной горной котловине, где как бы в миниатюре собрались все особенности грузинской земли. Есть и горы, и реки, и ущелья, и скалистые обрывы, и источники, и озера, и пусть искусственное, но свое море. Тбилиси называют его Тбилисским морем. Высота отдельных частей города колеблется от 380 до 727 метров над уровнем моря и 300-350 метров над уровнем Куры. Со времен седой древности строители Тбилиси приспособились к сложному рельефу местности. Городские кварталы ярусами карабкаются на склон гор и холмов, теснятся у скальных обрывов, раскидываются на сравнительно небольших равнинных участках. Те, кто живет у реки, так сказать, в первых рядах амфитеатра, глядят на город снизу вверх. Те же, кто забрался в верхние ряды, смотрят на него с высоты. Говорят, что почти каждый тбилисец видит из окон своего дома частицу горы, ярко-зеленую в мае и багряно-рыжую в октябре.